Самый ревнивый знак зодиака. Хотите узнать о том, как люди проявляют ревность в зависимости от даты рождения? Кто из них страдает молча, а кто выражает недовольство в более открытой форме и пытается контролировать любимого человека? Предлагаем вашему вниманию рейтинг самых ревнивых знаков зодиака. 13 место. Весы. Весы к изменам относятся спокойно. Во-первых, они сами не особо отличаются верностью, потому как привычки привязываться к людям не имеют. Во-вторых, им главное, чтобы союз держался. И если роман любимого не представляет реальной угрозы для этих отношений, весы могут вполне спокойно закрыть глаза на происходящее. Если они почувствуют со стороны избранника желание уйти, это может заставить их страдать, но не станет мотивацией для каких-либо конкретных действий. Весам нужен тот, кто будет их любить, а с учетом их привлекательности такой человек обязательно найдется. 12 место. Водолей. Водолей не ревнив по той причине, что оснований для подозрений у него нет. Объясняется это тем, что он живет своей, отдельной жизнью, и не особо интересуется событиями, происходящими с его избранником. Внимательным его тоже вряд ли можно назвать. Перемены в настроении любимого человека он не ощущает. Или же просто не хочет тратить время на размышления, которые кажутся ему скучными. Представитель воздушной стихии точно не станет устраивать жене или мужу допросы, и уж тем более, не дойдет до слежки. Если отношения безнадежно испортятся, он с легкостью их отпустит и отправится на дальнейшие поиски счастья. 11 место. Стрелец. Стрелец эмоционален, но от недоверия к любимому человеку не страдает. Вывести его из себя можно только открытым флиртом, или наглой изменой. И то причина его гнева будет не в задетых чувствах, а во вторжении посторонней личности в его жизнь. Если стрелец заподозрит избранника в отношениях на стороне, то скорее всего, просто отмахнется от этой мысли. На самом деле, ему все равно, потому что он никого не рассматривает как единственную возможность счастья. 10 место. Рыбы. Рыба в меру ревнива, особенно если речь идет не о легкой связи, а о семейной жизни. Обычно бытовой комфорт для них важнее чувств, особенно если основным добытчиком является их вторая половина. В любом случае быть частью любовного треугольника для рыб не дико. Если их любимый при этом сумел им внушить, что его сердце принадлежит именно рыбам, связь может длиться годами. Представитель водной стихии решится порвать отношения тогда, когда сам увлечется другим человеком. Уйти в никуда для него более чем проблематично. 9 место. Лев. Страдать от мук ревности лев не будет, потому что никто и никогда для него не станет центром вселенной. Льва заботит собственное удовольствие, которое он обычно получает, находясь в обществе любимого человека. Для него важно быть неотразимым в глазах избранника, и, конечно, быть для него единственным. Если представитель огненного знака поймает вторую половинку на измене, то тут же прекратит отношения. Пытаться вернуть былые чувства он не будет, потому что устройство личной жизни для льва проблемой быть не может. Он – человек яркий, заметный и привлекательный, поэтому желающих быть с ним рядом немало. 8 место. Дева. Дева не столько страдает от мук ревности, сколько боится лишить себя стабильности. А любимый человек – это неотъемлемая часть ее комфорта. Кроме того, деву раздражает наглость в любом своем проявлении, и даже если интерес к мужу или жене у нее давно угас, постороннего вторжения в свою жизнь она не потерпит. Своего избранника после измены дева не бросит только в том случае, если этот союз обеспечивает ей безбедное существование.
В остальных ситуациях представитель земной стихии сперва добьется разрыва связи бывшего возлюбленного с новой пассией, а потом уйдет от него, не скрывая злорадства. 7 место. Телец. Телец боится потерять любимого человека. Но сказать однозначно, что причина тут в ревности, вряд ли можно. Представитель земной стихии любит стабильность и дорожит тем, что строилось годами. Поэтому недавно появившиеся отношения для него порвать куда проще, чем решиться на развод с супругом. Заподозрив любимого в измене, телец возьмет все происходящее под контроль и выяснит все о его досуге. Если роман на стороне подтвердится, он поставит избраннику ультиматум и потребует, чтобы тот сделал выбор. В любом случае, эти отношения вскоре завершатся. Телец не сможет поддерживать связь с тем, кому не верит. 6 место. Козерог. Козероги ревнивы, но не говорят об этом вслух. Дело в том, что они стараются держать под полным контролем все действия своего партнера. И если это им не удается, то признать поражение для них будет крайне унизительно. Подозревая избранника в неверности, Козерог будет оправдывать свое плохое настроение чем угодно, но только не сомнениями в его искренности. При этом бездействовать представитель земной стихии не будет точно. Скорее всего, он найдет способ прекратить флирт на стороне или общение любовников, но сделает это с умом. Скандалить, ставить условия, или угрожать он не будет точно. 5 место. Рак. Рак ревнует молча. Он дорожит хорошими отношениями с избранником, и до последнего старается ему верить. Высказывать претензии, даже если они возникают не на пустом месте, он не считает нужным, поскольку не верит в то, что от этого будет толк. Если рак доведен до крайности разгульным образом жизни жены или мужа, он просто соберет вещи и отчалит, возможно, даже не прощаясь. Этому человеку нужны спокойствие и домашний уют, а не интриги и бесконечная конкурентная борьба с соперником. 4 место. Близнецы. Звучит абсурдно, но близнецы, первые поклонники свободных отношений, тоже очень ревнивы. Другое дело, что они не любят скандалить и демонстрировать народу свои слабые стороны. Поэтому внешне держатся очень уверенно. В любовных отношениях у них часто случаются столкновения интересов с избранником из-за противоречивых требований к нему. Близнецы могут предложить тому, кто их интересует, встречи без обязательств. А потом его же и приревнуют, хотя все было обговорено заранее. Если представительницу воздушной стихии, скорее всего, обидит флирт любимого человека с другой девушкой, то мужчина, рожденный под этим знаком, разозлится не на шутку. В любом случае, после такого поворота событий, в общении этой пары наступит какая-то определенность. 3 место. Змееносец. Большинство змееносцев известно своей романтичностью, страстностью, обаятельностью и любвеобильностью. Представителю этого знака завоевать доверие понравившегося человека проще простого. А вот самому доверять кому-то для него сложно. К тому же змееносец – это очень ревнивый знак зодиака. Сила его ревности сравнима лишь с ревностью овнов и скорпионов, поскольку именно эти знаки считаются самыми ревнивыми. Как правило, змееносец не склонен к тому, чтобы ревновать тайком, поскольку для него недопустимы в отношениях ни ложь, ни фальшь, ни вранье, ни ревность. 2 место. Овен. Представитель огненной стихии любит устраивать жене или мужу разного рода проверки. Ищет подтверждение его любви в конкретных действиях, частенько подозревает в поиске выгоды. С овном жить непросто, но любит он искренне, и готов ради любимого на все. В случае измены супруга овен может замкнуться в себе,
и с головой уйти в депрессию. После развода этому человеку вступить в брак по новой будет крайне проблематично. Из-за недоверия по отношению к противоположному полу. Первое место. Скорпион. Самый ревнивый знак из всей зодиакальной системы. Его любовь всепоглощающая. И кроме чувств, похоже, его мало что волнует. Представитель водной стихии, первый собственник, но все же, старается строить отношения с избранником на доверии. Это говорит о том, что пустых обвинений и беспочвенных подозрений с его стороны не последует. Если же он поймает вторую половинку на лжи, то не отойдет равнодушно в сторону и не отправится на дальнейшие поиски своего счастья. Бурного скандала избежать уже не удастся. И если вдобавок к обиде от измены, возлюбленный Скорпиона поведет себя бестактно в разговоре, может случиться непоправимое. Скорпионы занимают первое место по количеству бытовых преступлений, на почве ревности.